На связи Астана, один из крупнейших городов Республики Казахстан, где недавно завершились Дни Якутии. Была, безусловно, обширная культурная программа, презентация туристического инвестиционного потенциала нашей республики. Ну и не обошлось, конечно, без дипломатических миссий. О том, как это было, давайте смотреть вместе. К братьям-казахам с любовью с земли Аланхо. В рамках Дней Якутии состоялась презентация туристическо-инвестиционного потенциала республики. В частности, представителям Казахстана рассказали о преференциях для инвесторов в рамках режимов территории опережающего развития, а также о перспективах северо-восточной горнорудной провинции, Алданского промышленного кластера и проектов газопереработки в Центральной, Западной и Южной Якутии. Якутия – уникальный край безграничных возможностей с высоким промышленным потенциалом. Город Мирный известен как мировая алмазная столица. Город Нерунги – центр угледобычи, который известен как черный бриллиант Дальнего Востока. Город Алдан является центром золотодобычи. Наконец, город Ленск является нефтегазовым центром Якутии. Все эти города связаны между собой автодорожным, железнодорожным и авиационным сообщением. Развитая инфраструктура позволяет привлекать в нашу республику специалистов из разных уголков нашей страны и всего мира. Якутия является лидером Дальнего Востока. Безусловно, такая мощная презентация не могла остаться без внимания, и заинтересованные стороны подписали план мероприятий о торгово-экономическом, научно-техническом и социально-гуманитарном сотрудничестве республики с Акиматом Северо-Казахстанской области. Документ конкретизирует меморандум о взаимопонимании, подписанный в прошлом году между регионами двух стран. Поздравляем участников с подписанием плана мероприятий. То, что сегодня происходит, презентация потенциала инвестиционного, экспортного и вообще Дни Якутии, которые проходят сейчас, пятидневка в Казахстане, для нас это большое значение имеет. Ну и ко всему прочему, общие исторические корни, родственные, народам и тюркские. Серьезное плодотворное сотрудничество складывается и у представителей малого и среднего бизнеса. Местные умельцы тоже договариваются о сотрудничестве, пусть и не в таких больших масштабах. Семейный бизнес, изготовление якутских ножей и сувениров из бивня мамонта. Вот, встретил вашего земляка и решили с ним скооперироваться и сделать ножи всякие. Расскажет. Клинки не делаю. Украшаю серебром, разными металлами, костяными. И встретил якутских друзей и клинки заказываю для ножей. Казахские клинки, по моим эскизам. И договорились, соглашение сегодня подписали. Со схожих культурных кодов растет плодотворная совместная работа. А это, в свою очередь, поспособствует укреплению связей между Россией и Казахстаном и общих культурных и экономических интересов государств. Состоялись и мероприятия по культурному взаимодействию. Так, в Астане развернулась целая выставка народно-прикладного искусства и культуры. Это у вас прямо такой настоящий бриллиант, природный, да? Со вставками есть, настоящих бриллиантов. Выставка «Сокровища Якутии» развернулась на одном из этажей Национального музея Казахстана. Причем, что самое удивительное, все экспонаты созданы народными мастерами, и с их работами мы очень тесно знакомы. А вот по-настоящему высокую оценку их шедеврам даем только тогда, когда они находятся вдали от дома. Мы всегда помним, что корни казахского народа, якутского народа имеют общие корни, тюркские корни. Поэтому эта связь, изучение глубинных пласт истории для нас обоих стран, обоих народов очень важно. Я очень рад, что вы приехали. Надеюсь, что когда-нибудь теперь будет и выставка достижения культуры Казахстана и в Якутии. Выставку поделили на несколько зон, первая из которых называется «Культ коня в культуре народов Евразии». Причем о культе коня мы здесь говорим не случайно, и по сей день лошадь занимает очень почитаемое место в культуре тюрков. Мне это сказал доктор исторических наук Василий Николаевич Иванов, директор бывшего нашего института Аланхо. Он говорит, это у вас от генов.
потому что был первый ковер по Зарыкском кургане 5000-летней давности, первый в мире самый старый ковер. Он по размеру и по конструкции он практически такой. Народные умельцы отображают многообразную жизнь коренных народов Якутии через художественные образы. А вот она, знаменитая вышитая карта республики. Здесь все поделено на специализированные экономические зоны. И, конечно, видно, какой улус чем славится. Вот, например, город Верхоянск. А здесь и знаменитые верхоянские лошади, которые известны своей выносливостью и терпеливостью. Здесь мы говорим и об экономическом потенциале республики. Здесь мы говорим о процентном соотношении всех народов, которые проживают, а их у нас проживает 135 национальностей. А дальше уже в художественно-пластическом движении мы уже рассказываем, как они живут, чем живут. Сердце экспозиции – россыпь бриллиантов. Такой экспонат тянет к себе словно магнитом. Заметно, что мы приехали сюда не с пустыми руками. Посетители выставки впечатлены. Многие узнали о Якутии впервые. Более того, одно из сокровищ – золотое яйцо – символ начала международной дружбы. В этом сувенире есть природный алмаз, который был найден на территории республики Саха-Якутия. Безусловно, выставка уникальна по своему формату. Ее разделы показывают разные направления искусства. Всего же желающие смогли увидеть свыше 100 экспонатов из сокровищницы Якутии. Конкретные планы есть и в сфере спортивного взаимодействия. Состоялась матчевая встреча по масс-рестлингу и вольной борьбе между сборными командами двух республик. На дружеских соревнованиях стороны представили по 10 лучших спортсменов. Не секрет, что тюркские народы – любители единоборств. Через многие века они несут традиционные виды спорта, которые сегодня вышли на мировой уровень. Нельзя сказать, что в какой-то определенной весовой категории в соревнованиях по масс-рестлингу разгораются нешуточные страсти. Если посмотреть на помост, то они там просто не прекращаются. И это, между прочим, дружеская встреча между сборными нашей республики и Республикой Казахстан. Дружеская встреча прошла с целью обмена опытом между спортсменами. Молодой для мира масс-рестлинг уже сейчас поддержала более 50 стран, где появились свои федерации. Вы знаете, в Казахстане, в Кыргызстане, вообще в Азии у кочевых народов есть этот спорт. Правила разные, да, чуть-чуть. У казахов Уктау-Тарту или Таяк-Тарту, где спортсмены в кругу тренировались и перетягивали палку. В команду Якутии вошли члены сборной команды «Дети Азии», а сборную Казахстана представили чемпионы республики. Наши спортсмены усердно тренируются. Думаю, что мы добьемся успеха в будущем. Мы вообще ожидаем увидеть большое развитие масс-рестлинга в Казахстане в ближайшем будущем. Это у нас один из самых популярных видов спорта. Всего на матчевую встречу стороны выставили по 10 спортсменов в обоих видах спорта. И если на помосте масс-рестлеров победу одержали якутяне, то у вольников было не все так предсказуемо. В своих силах уверены обе стороны. Победы юные спортсмены посвящают своим родным и тренерам. Как для вас бой сложился? Печально. Тяжело было? Очень. Как вел себя соперник? Что применял? Соперник был очень техничный и скоростной. Как сложился бой? Сложно. Чем соперник выделялся? У него физическая сила хорошая. Нужно идти до конца и не сдаваться. По итогам напряженных схваток во встрече по масс-рестлингу победу одержали якутяне, а вот в вольной борьбе сильнее оказались казахи. Данная встреча между республиками Якутия и Казахстан состоялась впервые за всю историю и оставила невероятные впечатления спортсменам и зрителям. Отличное мероприятие. Понравилось? Да. Кто-то, может, из родных у вас выступал сегодня? Да, у меня сын выступает. По моему мнению, надо продвигать такие мероприятия для взаимодействия с народностями другими и для дружбы Республики Казахстан. Для развития, конечно, надо,
чтобы как бы для дружеских отношений тоже стран, народов, кочевников тоже надо. Такая встреча позволила нашим спортсменам накопить опыта. В дальнейшем стороны планируют организовать совместные тренировочные сборы. А вот завершились Дни Якутии показом оперы «Аланхо» «Нюргун Ботур стремительный». Театр полон, ложи блещут. Это было у одного отечественного классика. Впрочем, здесь, на сцене «Астана Балет», будет показана сегодня своя республиканская классика. И очень хочется надеяться, что принимающей стороне такая постановка придется более чем по душе. Постановка впервые состоялась за рубежом. В Казахстан из Якутии прилетели музыканты оркестра, артисты оперы, балета и драмы, исполнители хора. Ставка сыграла, зрительный зал театра «Астана Балет», вмещающий более 700 человек, был заполнен. Конечно же, зритель ожидает от такого эпоса, особенно в опере, такого архаичного, такого консервативного, такого, да. Когда эпос вдруг превращается в такой современный, обретает современные ритмы и краски, то оно, я уверен, вызывает такой куда больше интерес. Тем более, что в таком спектакле, где синтез такого древнеархаичного того песнопения таюк и, назовем так, классического оперной арии такие, то этот синтез, он дает неожиданный результат такой. Тем не менее, общие тюркские корни оказали значительное влияние на совместное прошлое народов и, безусловно, оказывают на будущее. Зрители оценили эпическую постановку на якутском языке благодаря русским титрам. Мне было очень интересно посмотреть вот эту версию. Это высокое искусство. Мне понравилось очень сама культура Якутии, вот во всей этой постановке можно было увидеть. Очень шикарно, мне понравилось. Я первый раз в таких представлениях и очень впечатлена. Мне очень интересна в целом культура народа Саха, поэтому это для меня, можно сказать, большая возможность познакомиться с ней ближе и при этом, находясь здесь, в Казахстане. Великолепно. Мне особенно понравилось, когда стали выходить балерины. Прям через танец было видно, что они хотят показать. Люди на сцене полностью передают, мы прям полностью чувствуем эти эмоции. В целом же Дни Республики в Казахстане прошли довольно продуктивно, как для гостевой, так и для принимающей стороны. Это подтверждает и глава республики Айсен Николаев. Казахстан – это очень важное для нашей России государство. Это сосед, с которым мы имеем огромную границу, очень близкие отношения стратегического характера. И несмотря на попытки, опять же, западных стран нас каким-то образом разъединить, уверен, что мы должны делать все для того, чтобы эти дружеские, братские отношения сохранялись, развивались. И для этого как раз отношения добрые между регионами России и Казахстаном, между казахскими регионами и Россией, они должны налаживаться, должны укрепляться. Показатели, которых удалось достичь сейчас, далеко не предел. Стороны будут работать и дальше, чтобы рос товарооборот, улучшались культурные, гуманитарные связи между Якутией и Республикой Казахстан. Более того, у Казахстана очень большой интерес к Якутии и истории народа Саха.